Швейцария произвела настоящую революцию в дорожных работах с помощью переносного моста. Такой мобильный строительный мост предназначен для использования во время работ по обслуживанию автомагистралей. По нему можно перенаправить движение, пока под ним ведутся дорожные работы. Это позволяет проводить ремонт в течение дня, не перекрывая проезжие части, что помогает избежать создания пробок, а автомобилистам не придется ехать в объезд. Более того, такая конструкция еще и защищает асфальтоукладчиков от неблагоприятной погоды. Его мобильность позволяет быстро перемещаться на разные участки дороги после ремонта. Мост имеет длину в 257 метров и был впервые использован 2 года назад. С тех пор он регулярно используется из-за невероятной эффективности.